А це ж дрянь! Ну, погонь! Ау! Паря! Ты того! Поднимайся на крышу! Сейчас я стрелу опущу! Держите! Сейчас подставлю! Сюда давай, паря! Я здесь! Поднимайся! Ну ты суров, братка! Аж приятно посмотреть, честное слово. Эти-то хоть мутанты, а дело знают. Если деревенских поймают, то тем сразу карачун. А ты их как капусту нашинковал. Ну, здорово. Меня Крестом звать. А ты с того провозу, значит? А местные с вами, небось, разговаривать не стали, а? Сразу палить начали? Ну так ясен хрен и дрить их за ногу. Я тут долго уже парюсь. Знаю, что да как. У них секта тут, верят, мол, техника старый мир сгубила. Ну и, значит, за техническую грамотность, сам понимаешь, ни разу не привечают. Ну а меня так и вовсе в клетку законопатить хотели, покуда демона ихнего электрического сам убивать не побегу. За сатанизм, вот. А какой я сатанист-то? Всю жизнь технику подчиняю, да торговлишкой еще промышляю. А теперь на восток вот намылился. Нехрен в этой части страны ловить. Наездился. Все города выжжены, а вокруг одни бандиты да нечисти. А там-то за Волгой место немерено. Так получше должно быть. Ну так и вот, пилил себе мирно, полная дрезина добра. Думал, торгану по дороге. Черта с два, еле ноги унес. Но, как вы тут нарисовались, появилась у меня мысля. Самому бы ни почем не справиться. Ну, а раз вам тоже на восток-то в такой-то компании. Я вашу колымагу, между прочим, бинокль видал. Неясно, как она еще не издохла. Кстати, бери бинокль, сейчас все тут покажу. Вон, видишь мост? Вот эта секция вверху должна опускаться. Аварийный механизм на месте, но вот работает он нет. Это Катя с церкви знать должна. Я-то на мосту не был. Вон там направо ангар здоровенный. Это терминал. У придурков с моста там типа святое место. Все стены размалевали. Царь рыба у них там обитает. Как есть идиоты. Еще правее, где вагонов куча. Это депо бывшее, там сейчас бандюки обосновались. Ну вообще место богатое. Да и вокруг ничего так, охота и вообще. Я кругом себе лёжки оборудовал в удобных местах. Так что переночевать, отремонтироваться, патронов набить теперь много где можно. Так что ищи, пригодится. Хотя, конечно, можно и просто у костра ночь пересидеть, хоть согреешься.
Пойдем, покажу мое логово. Тут логово мое. Вот так и живу. Не дворец, но безопасно. Тут вот сплю. Если устал, мой дом, твой дом. Верстак вот сделал, ковыряюсь потихоньку. Если патроны нужны или гранаты, пользуйся, материалы вот лежат. Вообще, все, что видишь полезного, забирай. Мне все равно с собой тащить не с руки. Давай, не стесняйся, пробуй. В общем, братка, у меня этот чемодан не только что для виду. Мозгов там девать некуда. А руки, видишь, золотые. Не пожалеете, что взяли. Рванем мы, братка, на восток. Я вот тут у деревенских махрой разжиться успел. Ну, пока они мне не турнули еще. Фонарик мой им, козлам, не понравился. С тех пор они меня ни в деревню, ни к мосту и не пускают. Вот ты можешь по канату вниз дунуть, берешь карабин, цепляешься и поехал. Но ты вообще их, если встретишь, лишний раз в драку не лезь. Они темные, ну как пивные бутылки. Небось, махину вашу, как уедали, сразу полные штаны. Ну а то судный день. Прибыл точно по расписанию. Так что тебе их, думаю, бояться нечего. А вот зверья — это другое дело. Взять хоть уродов этих. По одному они тьфу цеплей перешибить. Вот стая — это совсем другой клинкор. Разозлил — делай ноги пока живой. Я раз так нагорел. Все барахло побросал, в одних штанах, считай, удрал. Ну а ты думал, они сволочи ушлые, кирпичами бросаются, как запузырит. Ого-го. Ну вообще хуже всего люди. Бандиты тут обосновались недавно. Чего им надо, хрен поймешь. На мост не лезут, в деревню тоже ждут чего-то. С ними лучше не связываться. У них разговор короткий. Деревня говорит, как они тут засели, народец пропадать стал. На рыбалку там пойдут или на охоту и тю-тю, с концами. Ну, я тут заболтал тебя совсем. Начальник-то ждет, небось. Ты иди, я тут пока барахлишко соберу. Встретимся на поезде. Товарищ полковник, она вроде антенны вон в 200 метрах от Авроры осмотреть хотела. Что-то там ей показалось. Одна? Да вы что, какие антенны? Так, Артем, живо туда. И вообще хватит клювами. На прямом аппарате
Артём, ты меня звал. Там было так хорошо. Но я тебя услышала. Ну и как бы я тебя одного...
Артем, держись! Сейчас тут все накрошим! Аня, что с тобой? Аня! Черт. Хорошо, Артем нашел. Чё это за место вообще? Видишь бочки? Химия какая-то. Склад, ну или как это, могильник. А майку, может, местные повесили, чтобы подальше Спасибо, держаться. родной. Ладно, так. Ну чё, Артём, хватаем и понесли? Еще чего. Я сама пойду. Отсижусь пару минуток и двину. Старику уже, наверное, крышу рвет. Представляешь, с его доченькой что-то приключилось. Пап, это я. У меня батарея в рации сдохла, промочила ее. А так все в норме. Артем и ребята тут. Анька, ты инфаркт за старика ты ведешь. Вернешься, получишь ремня. Сэм, это ты там? Спасибо, что помог найти Анну. Теперь ты ее за шкирку и тащи сюда. Надо провести с ней душеспасительную беседу. Да тут еще Степан гражданских на борт тащит. С ума все посходили. Честно, беги лучше, помоги Степану отца моего уговорить. Это он про Катю с Настей. Тёма, правда, мне лучше. Все нормально. А чё, Сэмчик, как настоящая-то база оккупантов выглядит? Скажи, чтобы мы знали, если наткнемся. Ну как? Во-первых, везде огромные гуманоидные роботы с американскими флагами, с ядерными реакторами в жопе. А во-вторых, там кормят нормально. Бургеры, френч-фрайс, милкшейк. Я с тобой серьезно, блин? Чё ты кривляешься-то? Ну и я с тобой, давай буду серьезно. От какого хера мне надо знать, как выглядят сегодня базы, мэн? Я на них не был сколько? 25 лет? Забор, вышки, патрули, техника, здания. Базы выглядят как базы, мэн. И тут ни хера ничто не похоже на базу, если ты меня спросишь. И на всем нашем пути ни хера ничто не было похоже на базу. Я тут переживаю, что Инглиш с вами забыл, а его и поговорить-то не с кем. Ладно, чё ты? Не кипятись. А что, вот вы верите, что вы тут сейчас других американцев встретите? Я, знаешь, вначале волновался, а теперь думаю, как бы мне не стать единственным американцем на нашем пути. Ну и ладно, и хорошо. С тобой-то, Сэм, мы всегда договоримся. Артем, выручай. Старик уперся, не хочет брать Катю с малой. А она врач, да еще знает, где целехенький вагон найти. Представляешь? Надо что-то делать. Мы пойдем назад, наверное.
Да куда вы пойдете? Вас там теперь сожрут святоши эти. Ну, ладно уж. Сожрут. До сих-то пор не сожрали. Да он не только из-за места переживает. Вы его тоже поймите. Может, нам с боем придется прорываться. Да и прорвемся когда. Неизвестно, что там дальше будет. Так я пригожусь. Я ведь лечить могу. И про мост я рассказала, что опустить можно его. Да, я же ему сказала про вагон в депо. Мы на нем приехали. Он удобный. Специально для долгой поездки готовили. Дядя Артем, возьмите нас, пожалуйста. Я буду себя хорошо вести и помогать буду. Честно-честно. Настена, не доставай дядю Артема. Не переживай, Настена. Дядя Артем с нашим командиром поговорит, и все решится. Ух ты! Дядя Артем главнее страшного командира с железными ногами. Ура! Ой, тише, доченька, так нельзя. Ну нет, дядя Мельник у нас самый главный. Но мнение дяди Артема он очень уважает. Да, дядя Артем? Я уж и сам за этим вагоном собрался было. Да куда там? Пост, оккупанты, трибунал. Ну, ты в курсе. Так что вы, Саня, уж постарайтесь на него повлиять как-то. Вы ведь вытащите нас отсюда, заберете? Заберем, конечно. Не переживайте. Привет, Артем. Добро пожаловать в экипаж. Спасибо, не подведу. Привет, Артюх! Видишь, как все срослось? Артем, подойди. Садись. Артем, у нас появилась возможность перебраться через мост без штурма. По реке регулярно ходят караваны, мостовики с ними торгуют. Под видом торговцев мы скрытно проникаем к ним и опускаем секцию моста. По словам Кати, механизм в порядке. Сработаем быстро, и мостовики нас не остановят. А если попытаются, мы переправимся в любом случае, чтобы эти мракобесы там себе не думали. Хотят крови, получат. Остается только дождаться посудину торговцев. Товарищ полковник, ну как мы их тут-то бросим? Сожрут ведь! Степан, ты голову пробовал включать? Ты знаешь, куда мы едем? Знаешь, что по дороге будет? И куда, Степа, мы их в Авроре втиснем? На ящиках с углем спать? Но мы-то ладно, по-спартански. Но женщину, да еще с девчонкой 6-летней. Как тут разместить? Да я свой матрас отдам, а сам в кочегарке. Отдохнешь на все 100, и на первом же дежурстве тебя сонного вражеский диверсант зарежет. Все равно, нельзя их оставлять. Так давайте достанем тот вагон, о котором Катя говорит. Ну не можем же мы ребенка тут бросить. Да и вообще, сколько можно в проходах валетом спать? Ай, ты явилась. Как? Как мы его достанем? Аврору я туда не погоню, тут и думать нечего. И не надо Аврору. У меня в терминале дрезина припрятана. Ей вагон тащить, что 2 пальца в асфальт. Сейчас мы с Артемом за ней смотаемся и пригоним. Христа не пущу. Мы в 4 руки до утра с ремонтом проводимся. А я вообще ничего не гарантирую. Ладно, черт с вами со всеми. Хватит из меня чудовище лепить. Если вагон добудете, возьмем гражданских на борт. Артем, займешься? Ну, Артем, заметим караван, бросай все. Прорваться через мост основное, сам знаешь. И этот шанс я не упущу. Спасибо, папа. Так и быть, обещаю подумать о внуках. Держи, Артем, это от дрезины предохранитель, без него не поедет. Машинка надежная, зуб даю. Мы с ней почти полмира, из конца в конец. Товару перевезли, страшное дело. Из стольких передряг меня вытащила. Артемыч, раз уж ты один, получается, в терминал идешь, слушай, путь не близкий. Что хочу сказать-то? Если по темноте отправишься, меньше шанс на бандюков напороться. Они тогда по нычкам своим греются. Но ночью тоже не того, не прогулка будет.
И зверя много вылазит, и молнии там шаровые местами. Их святоши за демонов электрических держат. Так что ты покумекай сам, когда лучше выдвигаться. Артем, я в тот район князя в дозор отправил за мостом наблюдать. Связь там не важная, одни помехи. В общем, если встретишь его, получишь последние данные по окрестностям терминала. С Аней и Степаном сговорились, небось. Да я за этих двоих не меньше вашего переживаю. Просто не факт, что здешние святоши хуже того, что нас ждет впереди. Ну ладно уж. Молодцы, что батю уломали. Ну, Артем, как тебе моя мастерская? Наконец я все обустроил, как планировал. Нормальный верстак. И ящики под все инструменты и все остальное. Можешь тут оружие чистить и патроны набивать. Ну, в общем, как на любом верстаке, это понятно. А вот такой оружейки, как у меня, нигде нет. Как ты ствол какой найдешь, я образец раз и на полочку. А потом, если понадобится, выдам в лучшем виде. Чистенький, смазанный. Как новенький, в общем. А вес потом сам установишь. Я из вас всех настоящих мастеров сделаю, так что учитесь оружейному делу настоящим образом. Слушай, Артем, тут такое дело. Я для тихаря кое-что сделал, попробуй установить. Верстак свободен. Ну, не буду задерживать. Аня, спасибо вам с Артемом, что помогли нам. Без вас не знаю, что с нами было бы. Проклятое здесь место не иначе. Еще и Силанти этот. Катя, не стоит раньше времени благодарить. Можете только Артему удачи пожелать. Конечно, Артем, пусть вас Бог хранит. И вам, Степа, спасибо. Да что вы, не стоит благодарности. Артем, ты же к терминалу? Может, князя встретишь, у него там НП на мосту в вагоне. Так что ты его расспроси, что да как, чтобы не ломиться с шашкой наголо. Ну, ты понял. Ну и еще. Вон вышка справа, видишь? Видел там людей. Я думаю, бандиты местные. За нами наблюдают. Оттуда еще гитару было слышно. Блатняк орали. Степан еще сходить отобрать хотел, чтоб, значит, над инструментом не издевались. Может, освободишь гитару от оккупации? Порадуешь товарища. Степа, знаешь, какой репертуар? Русский рок, классика. Удачи, брат. Артем, тут тебя Настя попросить хочет. Говори, Настя. Дядя Артем, а вы Мишку моего найдете? Молодец, давай теперь я. В общем, демоны где-то на цистернах гнездятся. Глянь, вдруг эта погонь туда Мишку занесла. Понимаю, звучит странно, но это ей отец подарил. Она теперь и ехать без него никуда не хочет. В общем, буду у тебя в долгу, если ты этого Мишку вызволишь. Ты говорила, это что у вас за концерт по заявкам на рабочей частоте? Боец на задании. Некоторые подогружают всякой ерундой. Все, давай. Никуда ничего. Дело.
Матери! Уже, блин, 3 дня тут зависает. Слушай, козлина, когда на тебя башняк будут? Чё, бля? Пить дайте. Может, тем ля еще и закусить надо? Замахляйся! Нафиг! Вана! Шара! Лови маслину, чушкан пробитый! На, сука, получай! Помогите! Помогите! За рыбой, прошу! Развяжи! Семен, мост все. Сектанты теперь на коне. Я четверть груза давал и слушать не хотят. Бросай, мол, дизель тогда. А на ручной дрезине я манал платформу 200 километров толкать. Понятно, нагорели мы уже. Серегу отправляем к тебе. Он письмо и отвезет. Дизель сразу загоните братьев. Они нормальную цену давали. И берите тот паром. Или баржу самоходную. Или буксир. Ты понял, Семен? Не торгуя. Как остальные за мост узнают, любой добыто будет на вес золота. Но если быстро обернемся, отыграй. Чуть с прибытком. Давай, Семен. Время, деньги. Спасибо тебе, добрый человек. Я с моста шел. Отец Силантий епитемию наложил в дом царь рыбы пойти. А меня вот эти схватили. Я вижу, ты из этих еретиков. Но все равно скажу. Тут на острове схрон. Прибор там. Нам нельзя грех, а тебе пригодится. А я тут оклемаюсь чуток, да назад. Век за тебя, царю нашему, молиться буду. Может, и отмолю грехи твои. Артем, мельник на проводе. Даю координаты князя. Он в дозоре, мост караулит. Встретишься с ним, получишь последние данные по окрестностям терминала. Конец связи.
Опа! Ну здоров, брат по крови. Что, не заметил меня? Вот и другие не замечают, а я тут уже как родной. Слышал, ты на терминал за дрезиной, но тогда слушай, чего я тут наразведывал. Вход в терминал, как я понял, с воды. К счастью, там есть пристань и лодка. Видно, святоши постарались. Внутри, похоже, одни зверолюди. Вон, видишь, заправка? Там бандиты. Я так понял, они там святош ловят. Тем в терминале как медом намазано. Пока я тут сижу, уже 3 так взяли. Глянь на вот то здание. Там бандиты пленников держат. То ли выкуп ждут, то ли что, но измываются над ними страшно. Я у бати раза 3 разрешения на вылазку запрашивал, но он ни в какую. Я его понимаю, но все равно мы же всегда простой народ от такой сволочи защищали. В общем, еле сдерживаюсь. Ну ладно. Руины те видишь? Там бандитский лагерь. Есть снайперы, как минимум один с крыши частенько прицелом блестит. Так что в психическую я бы на них не ходил. Мост сидит в глухой обороне. Боевики их носа не высовывают. Явно ждут, что мы их штурмовать будем, так что о них сейчас беспокоиться нечего. Конечно, когда выдвигаться тебе решать, но в темноте обойти бандитов будет попроще. В общем, решай, а я обратно на пост.